солнцем купола, и прихожан светлые радостные лики, о чем поют колокола, что нынче праздник православный великий, на диво городу всему. Идет на исповедь святейшему старцу, для всех, кто Богу певу. Теперь покаяться будет Карамазов. Он мой отец, он мне не враг. Зачем он здесь и этот знак? Сегодня ночью снилось мне, что в русском небе больше солнца нет. И будто черный дым войны заслал небес бездонных ввысь. И вражий мрак, и силы тьмы вокруг Руси сошлись. Шагом старших сыновей, здесь Карамазов погорной на заводе, ответил младший Алексей. И как присутствие послушников плоти, старик сгубил матерей. Мой отец, и от колена состояние присвоил, и никак не сыновей. он мне не враг. Я слышу плач сердец их стон, и в главный бой в конце времен, и шепот алчущий извне: вы все мертвы, вас больше Бога нет. Уже отцу неведом Божий страх, мой старец гаснет на глазах, что в русском небе солнца нет. Какую ночь уж снится мне. Помилуй нас, о Боже, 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 помилуй нас, о Боже.